Я уже не первый раз здесь, и каждый раз отмечаю очень хорошие, прекрасные перемены, все лучше и лучше ваш дом становится, и встречи наши становятся все радостнее и теплее, и понимаю так, что мы не чужие друг другу, потому что кровь Иисуса Христа сроднила нас, и мы теперь дети Божии. У меня короткое очень вступительное слово, потому что то время, которое предназначено для нашего общения, оно все принадлежит брату нашему, Вениамину Михайловичу. Он очень много трудится в нашем братстве в вопросах истории, посещает архивы. Но он лучше расскажет о том, какая работа проводится для того, чтобы исследовать вот тот огромный пласт истории евангельского баптистского братства в нашей стране от моментов возникновения до наших дней. Сколько разных документов, вот, сколько тайных дел, которые лежат где-то там глубоко в архивах. Но мое слово будет вступление такого рода. В книге «Послание евреям» написано такое слово: «Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их». Друзья дорогие, слово, которое я процитировал, оно относится ко всем тем, которые были нашими предшественниками. Заметные братья или не очень заметные, но все мы одна Божия семья. И каждый из нас оставляет след в жизни. И как о нас потом будут говорить наши потомки, зависит от нас. Поэтому сегодня, когда будете слушать о братьях, служителях Хореве Михаиле Ивановиче или о Храпове Николае Петровиче, немного остается людей, которые имели возможность, такую счастливую долю, которые слышали их вживую, которые общались с ними, что-то осталось в памяти. Я считаю себя очень счастливым, потому что и тот, и другой брат были на моем жизненном пути. И понимаю так, что они тоже оставили след в моей душе, в христианской жизни. Есть что доброе вспомнить и о том, и о другом. Друзья, в этой же книге, в этом же послании евреям, я прочитаю из Библии, 2 глава, есть такие слова: «Посему мы должны быть особенно внимательными к слышанному, чтобы не отпасть. Ибо если через ангелов возвещенное слово было твердо, и всякое преступление и непослушание получало праведное воздаяние, то как мы избежим, вознеродев о толиком спасении, которое, быв сначала проповедано Господом, в нас утвердилось слышавшими от Него». Братья и сестры, хочу сказать, что во главе всего Господь. Слово, которое возвещалось от начала через пророков, через ангелов, оно было твердое. Но то слово, которое было проповедано Господом, в нас утвердилось слышавшими от Него. Вот этот вот принцип принять и передать. Апостол Павел очень хорошо понимал вот эту зависимость. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал». Друзья, народ, который не знает своей истории, он недостоин будущего. Есть такое выражение. У него нет будущего, у такого народа. Вот. Куда стремиться? На что опираться? Что будет в основании?
В основании церкви краеугольный камень, Спаситель наш Иисус Христос. И Он в первую очередь проповедует. Те, которые от Него слышали, возвещали дальше, оно дошло до нас, а мы, не отвергая, не умаляя заслуги предыдущих братьев и сестер, которые немало потрудились на этом поприще, будем вливаться в этот поток жизни, идущий от престола Бога и Агнца. Слава Ему за это. Аминь. Мир вам, братья и сестры. Я первый раз в вашей церкви, а вообще в Казани я второй раз в жизни. Первый раз я был в Казани 13 лет тому назад. И вот раз в 13 лет я посещаю ваши места. Не так часто. В вашей церкви я никогда не был, но кое-что я о вас слышал. И то, что я о вас слышал, это было все доброе. И все, что я о вас знаю, я знаю только из уст моего отца. И когда он вспоминал встречи с Михаилом Трофимовичем, и знаю о том, что он, сердце его было всегда к вам расположено. Знаю, что и вы его любили тоже, и встречали его как должно, как служителя Божьего. Знаю о том, что когда Михаил Иванович ушел в вечность, в доме молитвы у вас висел некролог памяти Михаила Ивановича. Это был тоже знак вашей определенной любви к служителю Божьему. И я выражаю, мне в сердце приятно, что к моему отцу, вообще нам не стыдно за наших отцов. Как приятно быть детьми таких отцов, за которым детям не стыдно. Знаете, сейчас такое время, когда все тайное становится явным, да? Открываются архивы, снимается гриф «Совершенно секретно», хранить конспиративно наравне с шифром, и много постыдных тайн прошлого открывается. И некоторым детям стыдно за своих отцов. За тех отцов, которые были неверные, которые лавировали, предательствовали у алтарей Господних, ездили по всему миру и говорили: за веру в Советском Союзе никого не судят. Этим детям должно быть стыдно за таких отцов. А нам не стыдно. Знаете почему? Потому что служители Божьи, священники Божьи, они облечены в правду. И те мужи Божьи, которые жили по правду, страдали за правду, шли стезями правды, они оставляют после себя соответствующее наследство. Вот мы сегодня будем вспоминать более подробнее о жизни Николая Петровича. Презентацию, которую я оформил, она как раз соответствует тексту Священного Писания: «Верою творили правду». Один пример из жизни отца, а все остальное будет свидетельство о жизни Николая Петровича. Вы знаете, я вспоминаю, как мой отец меня учил жить по правде. Мне было 15 лет, город Кишинев. Судили отца на консервном заводе за городом. Суд был формально открытым, а на самом деле туда проникнуть верующим было невозможно. В зале было 300 мест, и все они были заняты специально подобранной публикой. Дружинники, милиции, с органами КГБ, лекторы, секретари комсомола и со всех, в общем, всякой твари по паре, со всех учреждений. А верующие, человек 300, стояли на улице и никого не пускали. И вы знаете, на суде советском можно было присутствовать с 16 лет. Вот до 16 лет на суд не пускали. А мне было 15 лет. Но мне очень сильно хотелось быть на суде отца и увидеть, как папа защищает дело Божье. И я проник в зал суда. Но только судебный процесс начинается, и судья поднимает меня и говорит: «Вы Вениамин? Не положено быть в зале суда, просьба выйти, вам 15 лет». И в это время я сообразил сказать одну вещь, неправду. Я сказал: «Я не Вениамин, я Павел». А моему брату Павлу, на 2 года он старше меня, его как раз в зале суда не было, он в этот день не учился, его не отпустили с учебы. Я говорю: «Я Павел». А судья особо не разбирался в портретах, кто Павел, кто Вениамин. Ну хорошо, садитесь. В это время папа со скамьи подсудимых так посмотрел на меня многозначительно, и я все понял. Кончился судебный процесс, потом мы встретились с ним на свидании в тюрьме, и он мне говорит: «Сынок, как тебя звать? Ты кто, Вениамин или Павел?» Я говорю: «Папа, но я же очень сильно хотел хотя бы один раз в жизни побыть на суде и увидеть, как
служители, защищаю дело Божие. Мне же так хотелось. Ведь, сынок, я это знаю. Я знаю, что тебе за меня не стыдно. И как я вел себя, тебе не должно быть стыдно за меня. И то, что ты побыл и был очевидцем, это все хорошо. Но дело Божье делать неправдой нельзя. Достигать святых целей неправдой нельзя. Гораздо было бы лучше, сынок, если ты зашел бы в зал суда, судья сказал встать, выйти, а ты бы сказал: гражданин судья, я очень хочу быть свидетелем тому, как мой папа защищает Евангелие. Позвольте мне здесь быть. А он сказал: нет, нельзя. Папа, будь верным Господу до смерти. И вышел бы из зала суда. Вот это слово, оно бы гораздо больше бы имело значение для всей аудитории безбожников, чем то, что ты обманул. Ты думаешь, в зале никто не понял, что ты обманул? Там, говорит, было достаточно много, говорит, просвещенных людей, грамотных, которые знали, как тебя звать. И я, знаете, для себя сделал такой урок, что дело Божье неправдой достигать нельзя. Этот урок правды, он был преподан мне в 15-летнем возрасте. Братья и сестры, вот это наше наследие. Господь говорит: верою творили правду. Ну вот, а теперь хотелось бы, дорожа временем, времени не так уж и у нас и много, если в полном объеме можно было бы рассказать о презентации жизни Николая Петровича, примерно 2,5 часа. Мне сказали, что где-то около часа, даже уже поменьше у нас времени. Так что я буду делать такой беглый экскурс хотя бы в основные, так сказать, черты из жизни, наиболее поучительные примеры. Текст Писания, который хотелось бы взять в основу жизни и служения Николая Петровича, это Псалом 100: «Глаза мои на верных земли». Жизнь верных Богу людей, она мотивирует на поступки, и прикосновение к живой вере, исторической памяти верных Божьих людей, это нас духовно оживляет. В 20 веке, во второй половине 20 века, Церковь Христа в России была богата верными Божьими служителями. Жизнь Николая Петровича прошла в условиях атеистической действительности. Он был одним из 5 узников в нашем братстве с узническим стажем больше 20 лет. Вот в данном случае, вот здесь вы видите, Голев Сергей Терентьевич, Иван Яковлевич Антонов, Бойко Николай Рафеевич, Батурин Николай Георгиевич и Николай Петрович Храпов. Все они узники с более чем 20-летним стажем. Дальше Николай Петрович входит в число 30 узников, мучеников, которые не вернулись живыми. Он умер, он удостоился принять смерть на тюремных нарах. Николай Петрович известен Церкви Христовой как верный Божий служитель Ташкентской церкви, именно там он был рукоположен на служение. Он известен как бескомпромиссный член Совета церквей, как многолетний узник за проповедь Евангелия. В вузах он отбыл 28,5 лет заключения. Он известен как любящий отец многодетной семьи, у него было 6 детей, 3 сына и 3 дочери. Он известен как друг христианской молодежи. Его письма, адресованные молодежи из УЗ, печатались как статьи отдельные. Его стихи перекладывались на музыку. По сей день поются многие его стихи. Он известен как поэт и писатель. Всего им было написано 55 стихов и поэм, часть из которых сегодня переложена на музыку. Николай Петрович является ровесником Первой мировой войны. Он родился в 1914 году, ровно 100 лет тому назад, а Вторая мировая война застала его на Колыме. Друзья, самая страшная война, которую пережил Николай Петрович, она длилась 70 лет. Это война с Богом, война с церковью и со всеми святыми. И в этой войне тоже были и победители, и побежденные. Вот Николай Петрович был одним из этих немногих героев веры, которые, может, кто-то из вас читал книгу Солженицына «Красное колесо. История России» в 12 томах. И это красное колесо переламывало хребты священнослужителям далеко за пределами Советского Союза, в 10 странах социалистического содружества, куда принесли эту безбожную атеистическую идеологию на штыках Красной Армии. И там доставалось священникам Божьим. Что в это время делали священнослужители?
покорялись безбожному строю, предательствовали у алтарей. Карев Александр Васильевич сказал, что есть самая большая гора – это Эверест. Также возвышаются за 20 веков только две личности – Христос и Ленин. Христос провозгласил идеи коммунизма, а Ленин воплотил евангельские идеи коммунизма. Вот чем занимались священнослужители у алтарей Господних. И это было то же самое в Румынии. Например, в Румынии такой известный узник, как Ричард Вурбранд, румынский пастор. Когда туда пришла атеистическая идеология, всех пасторов, всех конфессий собрали вместе и сказали, что идеи коммунизма – это евангельские идеи. Идея коммунизма взята из первоапостольской церкви. И много таких безумных речей произносили, чтобы священнослужители приняли идею коммунистической власти. А жена говорит Ричарду Вурбранду: «Ричард, ты видишь, как вплюют в Христа? Ты должен снять с него плевки». А он говорит своей жене: «Сабина, ну ты знаешь, если я сейчас выйду, выступлю, я оттуда больше не вернусь». «Ричард, зачем мне такой муж, который боится заступиться за Христа? Зачем мне нужен муж, который боится заступиться за Христа?» Говорит: «Сабина, тогда прощай, я пошел». И он выступил, и с этой трибуны он оказался в тюремных румынских застенках, где провел 12,5 лет. И едва живым из румынских тюрем вызвали в Америку, и он там исцелился от своих этих болезней, чудом остался жив, открыл миссию, которая заступала за узников. То есть я говорю, как вели себя священнослужители в то тяжелое время. Лишь немногие сохраняли принципиальную верность Господу. Это было непростое время, это было время войны. И вот, например, на этой фотографии вы видите под этим портретом председателя всех Б Якова Ивановича Житкова. 1951 год. По заданию Сталина Лаврентий Берия собрал всех лидеров, всех руководителей всех конфессий, всех религий в Загорске. Борьба за мир во всем мире, и все они произносили прекрасные речи в честь самого великого миротворца всех времен и народов, Иосифа Виссарионовича Сталина. И вот в какие глубины сатанинские был весь баптизм втянут в 1951 году. Чем они занимались? И, например, на этой фотографии вы видите здесь и другие, Александр Васильевич Карев, автор гимна «Лучшие дни нашей жизни, свежие силы весны молодой». И вот когда эти служители надломленные хороводами ходили, прославляя богоборческий строй, а другие служители в ГУЛАГе находились, преклоняя колени перед Богом и искали пути выхода из этого духовного кризиса. И мы благодарны Богу, что Господь нашел тех светлых, тех верных Богу мужей, которые встали в пролом Церкви Христовой. Одним из них был Николай Петрович. По произволу властей Николай Петрович имел приговор на 55 лет лишения свободы, но из них он отбыл в вузах всего 28 лет и умер на тюремных нарах в 1982 году. Лютая буря, она не смолкала в его жизни и била в лицо снежной метелью Колымы, песчаной вьюгой Бухары и Мангышлака. И в грозный час жизни, в изнеможении можно было бы не устоять, повернуть назад, отказаться от прямого пути, но Бог дал силы проявить ему верность. Несколько штрихов из летописей хронологии жизни Николая Петровича. Он родился 17 марта 1914 года в городе Коломне, Московская губерния, примерно 100 километров от Москвы, в семье православной. Петр Иванович и Степанида Ефимовна считали себя православными людьми. В их семье родилось 4 детей. Сын Николай был старший. Вот здесь он на фотографии запечатлен. Это, наверное, единственная фотография в архиве семьи Храповых от того детства. Отец его играл на баяне, был душой компании, без него ни одна посиделка в деревне не проходила. Он был очень веселый человек и часто приходил домой пьяный, и жене доставалось от пьяного мужа. При этом они себя считали вполне православной семьей, и вот в этой атмосфере жил и воспитывался их сын Николай. Они жили в городе Коломне, это один из древних городов. Он расположен в 100 километрах от Москвы. Вот здесь вы видите Пятницкие ворота, к которым был пристроен дом семьи Храповых. Пристройка уже снесен, а вот Коломенские ворота находятся, по сей день, как памятник истории, находятся вот в Коломне.
Самый интересный вопрос, друзья, как Бог нашел пути к сердцу Петра Ивановича? Как этот простой русский мужик, православный, из православной культуры, со своей православной ментальностью стал возрожденным христианином. Друзья, Господь Захея нашел на дереве, самарянку у колодца, а Петра Ивановича Господь нашел в плену. Дело в том, что когда началась война, он был призван на фронт, и через 2 месяца он оказался в австрийском плену для военнопленных, где провел 5 лет. Но там, в этом плену, среди военнопленных, миссия «Свет на Востоке» проводила евангелизацию. И в данном случае вот, сохранилось такое свидетельство, что десятки тысяч военнопленных в Германии были тронуты Евангелием, ознакомлены с Писанием. При возвращении на родину они стали источником большого потока благословения, протекавшего через всю обширную Россию. Кроме миссии «Свет на Востоке», еще занимался евангелизацией военнопленных наш дорогой брат и служитель Вильгельм Андреевич Фетлер. Вот, например, он открыл миссию в Нью-Йорке, Евангельский комитет по работе среди русских военнопленных, и благодаря его усилиям в 36 военных лагерях, посещаемых служителями его миссии, покаялись, по крайней мере, 20 тысяч русских военнопленных, приняли крещение, прошли библейские курсы, укоренились в вере и уже подготовленными евангелистами вернулись в Белоруссию, Украину, Россию, и через них зажглись новые светильники, новые церкви, и таким образом образовались новые сотни евангельских баптистских церквей на просторах нашей Родины. Таким образом, друзья, плен стал библейской школой, это местом, где Петр Иванович повстречался с живым Господом. Это тоже интересный документ. Община пленных христиан. Если у вас зрение получше, то вот здесь вот вы найдете эти слова «Община пленных христиан». Этот документ я нашел в одном уголовном деле. Вдумайтесь в эти слова. Лагерь Мюнхенберг, 20 мая 2020 года. Свидетельство выдано Никите Антоновичу Тихомирову в том, что он 20 мая 2020 года после предварительного испытания в вере крещен согласно Евангелию, принят в состав действительным членом общины евангельских христиан, о чем и сделана надлежащая запись в членской книге этой же общины под номером 65, протокол 20. То есть кругом конвойная служба, кругом забор, колючая проволока, а внутри церковь пленных христиан. У них есть братский совет, у них есть членские собрания, библейские курсы, крещения. И всем крещенным выдают такое свидетельство, чтобы их на родине приняли в члены церкви. Вот действительно, для Слова Божьего не туз, да? Разве это не чудо? Церковь Бог создавал в этих лагерях. Это были полноценные церкви, состоящие из живых возрожденных людей. Петр Иванович, когда вернулся на родину, в 21 году он принял крещение, и он образовал в Коломне общину баптистов. В их общине было 56 душ. Неверующие люди съезжались на подводах соседних деревень, сел, и у них была живая церковь. В воскресенье окончалось собрание, у них было чаепитие, накрывали столы, ложились спать, потому что ночью уже было поздно в деревне возвращаться, а утром раненько на подводах опять разъезжались. И эта свобода, друзья, продолжалась до 29 года. Эту фотографию я нашел в уголовном деле Петра Ивановича Храпова. Это коломенская община. Фотография была приобщена к вещественным доказательствам вещдок. Вот на этой фотографии, вот здесь Петр Иванович, а здесь его сын Николай в подростковом возрасте. Эту часть жизни Николай Петрович описывал в книге «Счастье потерянной жизни», первый том. Я надеюсь, что... Кстати, кто из вас прочитал книгу «Счастье потерянной жизни»? Поднимите руку. О, так тут очень сведущие люди, в основном подавляющее большинство. Я ничего нового для вас не расскажу, друзья. 27-й год. Его отец был участником съезда центральных губерен России. На этом съезде была принята декларация о том, что все баптисты с оружием в руках должны воевать в советской армии, в Красной армии, и его отец был против этой декларации. То есть 118 за, 110 за, 4 против. Его отец был в числе 4, которые считали, что это политическое решение, антиевангельское решение, и он оказался вне братства
их церковь изолировали, сказали, раз вы не поддерживаете доктринальные решения съездов, ваша церковь не может быть в Союзе баптистов. И через 10 лет он, как баптист-антивоенник, был расстрелян. Он был приговорен. Сначала его церковь исключили из братства, а потом его, исключенного из братства, повели на расстрел как баптиста-антивоенника. Это очень интересная история, друзья. Те люди, то есть атеизм использовал братьев против братьев. Сначала этих верных людей удалили, а потом и те лояльные тоже были не нужны. В 1937 году сначала с верными расправились, расстреляли их, а потом и лояльных тоже расстреляли. Они советской власти тоже были не нужны. Это, друзья, страница компромисса. Это печальная, темная, кровавая, грязная страница истории русского движения, евангельского баптистского движения, когда власть поимела верх или взяла верх над двумя союзами, над союзом Одинцова и союзом Парханова. Петр Иванович оказался человеком верным, стойким и принципиально верным евангельской истине. Дальше, в 29 году, это время крутых перемен. Церковь закрыли, служителей арестовали, на дом молитвы повесили замок, и история легального существования их общины закончилась. 24 января 30 года Петр Иванович оказался в коломенской тюрьме. И по решению тройки он был осужден на 3 года лагерей и отправлен отбывать срок в Архангельск. Этап в Архангельск длился недолго. Николай Петрович вспоминает, что архангельские лагеря принадлежали к словецким концлагерям. Ну и вот в этот период в его жизни случилось то, что он опух от голода. Он там умирал от голодной смертью. Его жена Степанида Ефимовна узнала, что муж умирает от голода. Собрала свои скромные пожитки, оставила своих 4 детей, взяла в долг продукты у соседей, нагрузила себя ношей и поехала спасать мужа от голода в Архангельск. Когда приехала по адресу и сказали: ваш муж перевезен на 7 километров в тайгу, она должна была пешком идти по тайге 7 километров с этой ношей на плечах, минуя многочисленные поселки, где жили каторжане и уголовники-мужики. И она должна была одна идти по этому лесу. И Николай Петрович описывает в своей книге такой эпизод, когда эти уголовники, греясь у костра, увидели женщину, идущую по лесу, а на снегу оставались кровавые следы. Она до крови растерла себе ноги. Ее любовь к мужу была настолько сильна, что она ни на что не обращала внимания. Она до крови растерла плечи себе от этого тяжелого мешка. Когда она нашла своего мужа, он уже не реагировал, он не вставал, он еще моргал, и он был опухший от голода, и она его выкормила, выходила, была оказана медицинская необходимая помощь, и жизнь мужа продлилась еще до 1937 года. То есть и ее визит к мужу был очень своевременным. Это была жертвенная любовь. Любовь, которая не искала своего. Николай Петрович остался без отца в 15 лет, и 15-летним мальчишкой он был вынужден искать работу. Мама ему сказала: сынок, я одна вас 4 не прокормлю. Ты должен быть вместо отца, зарабатывать, приносить деньги в семью. И он 15-летним мальчишкой устроился на Коломенский завод. И он описывает это переживание такими словами. Из его автобиографии я прочитаю небольшую цитату. «Меня окружала неверующая среда, взрослые мужчины, которые жили обычной греховной жизнью, заводские, фабричные люди. И здесь я впервые увидел обнаженную жизнь людей, разврат и пьянку. И все то, что мне было когда-то неведомо, все это представилось ушам моим, глазам моим. Трудно мне было бороться, но семя истины Божией, посеянной в душе моей, оно охраняло меня от падения в грех, в котором жили окружающие люди. Не имея общения с народом Божьим, с собранием, угасал этот огонек, который во мне горел, и все дальше и дальше я отходил от Господа.
Он начал потихоньку курить, он вступил в комсомол, он был активистом комсомольским, его продвигали по линии образования, высшего образования, он был человеком очень общительным, коммуникабельным, опытным, способным к образованию, но по сути он сформировался как юноша-безбожник. Церкви не было, наставников не было, отца не было, общения с семьей не было, ничего не было, но была пятилетка безбожия. В это время в нашей стране была объявлена официальная пятилетка безбожия в 1932 году, которая гласила, что к 1 мая 1937 года имя Бога должно быть забыто на всей территории страны. За эти 5 лет были уничтожены все дома молитвы, ликвидированы были все издательства, библейские курсы, семинарии, храмы были закрыты, взорваны, ничего не осталось. То есть страна объявила курс на искоренение веры в Бога. 20-миллионным тиражом издавался журнал «Безбожник». Журнал «Безбожник» был у каждого рабочего места, у каждого станка, у каждого учащегося. И кажется, в этих условиях невозможно было покаяться и примириться с Богом. Друзья, вот как раз, в это время покаялся Николай Петрович. Вот в эту пятилетку, казалось бы, когда обстоятельства совсем были не располагающие к покаянию. Друзья, разбойник покаялся на Голгофе, тоже самые неподходящие условия для покаяния, да? Самые неподходящие, но Господь именно там его нашел. Так же было и с Николаем Петровичем. Об этих своих переживаниях он описывает тоже в своей биографии. Я прочитаю, как он это описывает. Что, находясь в разлуке с семьей и церковью, я из религиозного подростка превратился в юношу-безбожника. Но встреча с моим отцом и другими братьями-изгнанниками произвела на меня потрясающее впечатление. В конце января 1935 года я глубоко раскаялся пред Господом и получил прощение от Него. Дух Божий коснулся моего сердца. Я в простых коротких словах был один в комнате, успел только позвать отца с матерью, пал на колени и раскаялся перед Господом. В моем сердце зажглось желание свидетельствовать другим об имени Божьем. Мне было тогда 20 лет. На следующий день после покаяния он пришел на Коломенский завод, вернул комсомольский билет, написал заявление о выходе из комсомола, принес с собой в цех Библию и начал объяснять перемену своих убеждений, свидетельствовать молодежи о том, что с ним сотворил Господь. Это продолжалось ровно 2 недели. Через 2 недели директор Коломенского завода вызвал его к себе в кабинет, а там сидел начальник НКВД по Московской области, который вручил ему вот этот ордер об аресте. Итак, это был христианин с 2-недельным стажем христианской жизни, и единственным его преступлением было то, что он не скрывал своих убеждений от молодежи и свидетельствовал о Господе и принес с собой в цех Библию. Это было единственное его преступление. Друзья, вопрос такой. Вот бывает так, что братья уходят в армию, мы их готовим, чтобы они устояли в истине, готовим их долго. Братья и сестры, у меня вопрос такой. А вот 2-недельного христианского стажа достаточно, чтобы быть готовым к 20-летним страданиям за Христа? Чтобы устоять и быть верным? А? Вот если цыпленок вылупился, и посадить этого цыпленка в морозильную камеру, он там выживет? Не выживет. Условия неподходящие. У меня такой вопрос. 2 недели христианского опыта следования за Господом. 2 недели. И после 2 недель оказался на 12 лет в заключении на Колыме. Возможно ли по-человечески сохранить верность Господу и выжить, и быть побеждающим? По-человечески, друзья, невозможно. Но что невозможно человеком, возможно Богу. Вот так и случилось в жизни Николая Петровича. Он выжил, сохранил верность Богу, и Господь его сохранил, друзья. Это были сверхчеловеческие, это чудо Божие, как Бог хранит своих. И, находясь в тюрьме, он писал так, что в тюрьме мне исполнился 21 год, чувства в душе моей были контрастные. С одной стороны, наступившая бурная молодость требовала свое, вступала в свои права. С другой стороны, истина Божия, которая загорелась в моей душе, которая открылась мне, звала меня вперед, звала меня на страдания.
Он был осужден на 5 лет лагерей, потом этот 5-летнему сроку добавили еще 7 лет, и поэтому получился в общей сложности 12-летний срок заключения. Он был отправлен в Забайкалье, и там, находясь в дебрях Дальнего Востока, он искал уединенные места среди природы, чтобы преклонять колени, и Господь ему сказал: «Николай, хочешь выжить? Молись. Только молитва искренняя, горячая сохранит тебя и сохранит жизнь духовную внутри тебя». Говорит, и я молился долго, молился горячо. Я искал любой возможности уединиться с Господом, чтобы Господь сохранил во мне эту жизнь. У него были излюбленные места в этих дебрях Дальнего Востока. Первый этап его пути был БАМ, Забайкалье, он там провел 2,5 года. А потом его отправили дальше в Магадан. А Духа Святого я почувствовал побуждение и ясно услышал голос: «Хочешь быть целым, хочешь сохранить себя, молись». И он молился. На Дальнем Востоке в то время был Дальстройлаг, это гигантская система ГУЛАГа, которую возглавлял полковник НКВД товарищ Берзин. Эта гигантская система ГУЛАГа имела 3 миллиона квадратных километров. Она объединяла 120 лагерных пунктов. Там находились 200 тысяч заключенных. И основная их ориентация была на то, чтобы добывать золото. Страна каждый год получала 90 тонн золота, благодаря зэкам, которые работали на этих золотых приисках. Николая Петровича в 1937 году направили как раз в этот Магадан. Был специальный такой корабль НКВД. В трюмах этого корабля перевозили зэков. И обычно корабль из порта, из бухты Нагаева, из порта Находка в бухту Нагаева, в зависимости от погодных условий на море, двигался либо преодолевал этот путь по морю либо за неделю, либо за 14 дней. Но переживания были очень большие. Многие заключенные погибали, многие умирали. И самое интересное, что мертвых не выдавали, живые не выдавали мертвых, чтобы на мертвых получить пайку хлеба и самим ее съесть. А акулы чувствовали запах мертвечины и своими мордами били в днище корабля и требовали: «Отдайте нам нашу пищу, мертвечину». И когда уже терпеть было невозможно и мертвецы сильно разлагались, тогда их выбрасывали за борт, и это был пир для акул. Они доедали останки. И я так думаю, 14 дней, молодой человек, 21-23 года, как не сойти с ума, да? Как после этого сохранить себя еще в здравости? Юность его попала в эти все жернова. Через эти все переживания нужно было пройти и устоять. Господь сохранил его. Колыма. В те смутные годы в местах заключения царил полный произвол. Заключенных привозили в тайгу, они сами строили для себя зону для жилья, а потом зону для охраны. И после чего начиналась их эксплуатация. Морозы минус 50 градусов признавались годными для работы заключенных, чтобы долбить землю. Минус 50. По произволу отдельных начальников зэков выводили работать при минус 60 градусов. Те, кто не выполняли норму, оставляли на всю ночь и лишали пайки хлеба. Тысячи осужденных за Слово Божие навсегда остались лежать в том суровом крае. Николай Петрович в своей биографии описывает свои переживания такими словами: «Впервые мне пришлось пережить здесь лютые морозы крайнего севера до минус 70 градусов. Впервые мне здесь пришлось встретить и увидеть вокруг себя сотни погибающих людей от голода, от мороза, от тяжкого труда. Переживания были очень тяжкие, молитва моя стала ослабевать все более и более. Оскудела вера, и постоянный изнуряющий голод настолько на мозги действовал, что на все мое существо, что от моей веры, от упования остался только вопль Господу. Господи, если Ты усмотришь для меня что-то впереди, какую-то будущность, я прошу Тебя только сохрани во мне веру». Но я так молился, вскоре и эта молитва прекратилась, и остался тогда только один вздох. Тогда я просил у Господа себе смерть.
Милостью Господа меня перевели в другую часть Крайнего Севера, и там вскоре я встретился с подобным себе юношей-христианином. И первое, что в нашей душе ощутилось, это вновь возвратить дорогое, живое общение с Господом. Они начали опять вдвоем молиться, и ожил Николай Петрович. Опять ожила его душа, опять укрепилась его вера, упование, и Господь таким образом ответил на его молитву. Друзья, давайте сделаем перерыв на пение. Я немножко отдохну. Споем гимн, написанный на слова Николая Петровича «Привет вам, Христово, цветущее племя». Вам знакома такая песня? Поете? Давайте для ободрения вставши споем.